такой сварочный аппарат. Очень бюджет. Видите, у него все по-простому. Даже катушку можно есть куда ставить. На Озоне 3500, по-моему. Ну, так пользуемся периодически. В принципе, неплохой аппарат. Он даже кемпинг может варить. Единственное, газ некуда подключить. Сварочная проволока нужна без газа. Правда, не пробовал еще ни разу. Как-то не приходилось. Но как бы все к этому есть. Вот у него все его данные. Очень бюджетно. Правда, маленький пришлось докупить подлиннее. А так, в принципе, неплохой аппарат есть так. Что-то там подварить.